650 коек, 34 койки реанимации и еще плюс 9 для приема пациентов с подозрением на коронавирус. Аппараты искусственной вентиляции легких, 2 компьютерных томографа, МРТ, эндоскопическое и лабораторное оборудование. Есть защитные костюмы и маски, а вот чего действительно не хватало, так это качественной связи. Для оперативного решения вопросов внутри и вне операционной врачам нужны были рации. И вот сегодня проблему решили. Борьба с коронавирусом выходит уже просто, касается всех и каждого, да, и мы видим, какие действия и усилия предпринимаются на уровне республиканского правительства. Владимир Викторович Уйба дает конкретные поручения, я сам хожу сегодня в оперативный штаб, я вижу эффект, и очевидно, что призыв бороться всем, он сегодня подхвачен абсолютно каждым человеком, невзирая на то, предприниматель ли это или там, пенсионер. Кто-то, значит, делает маски, кто-то шьет халаты. Бизнес по-своему вкладывается сегодня в оказание этой помощи, поскольку эта беда, она касается абсолютно каждого. Несколько десятков портативных раций предоставила компания Нордкомп безвозмездно в качестве поддержки врачей в знак благодарности за самоотверженный труд. И ведь действительно мало кто знает, в каких условиях приходится им работать. Без нормального сна и отдыха, вдалеке от семьи. Сформировав заказ и помощь в виде раций, которые сегодня позволят нашим врачам, не выходя из лечебных, по сути, учреждений, спокойно погрузиться в процесс лечения, в операции. Ну и в этом смысле мы делаем все, чтобы врачи эту помощь оказывали профессионально. И такого рода связь внутри лечебных учреждений позволит координировать лучшие усилия, выстроить консультационную работу на высшем уровне, а значит, качество медицины только возрастет. Весьма кстати придется и партия бытовой техники от группы компаний КС «Альфа». Микроволновки, кофеварки, печи, чайники и другие полезные приборы. Медперсонал временно живет в общежитии, где бытовые условия далеки от идеальных. И в редкие минуты отдыха бытовая техника добавит врачам хоть чуточку комфорта. Врачи находятся у нас на передовой. Мы не можем их оставить без внимания. Понимаю, что сегодня они хорошо обеспечены защитными средствами, то, что сегодня делает правительство. Ну, а бизнес, конечно, тоже не останется в стороне. Мы понимаем их круглосуточную работу, круглосуточное нахождение на передовой. Конечно, мы сегодня сделаем все возможное. К слову, это далеко не первая подобная акция. Ранее по инициативе Сергея Кулакова и Сергея Артеева в инфекционную больницу и детскую клиническую больницу в качестве подушки безопасности были доставлены медицинские маски, костюмы, бахилы и другие защитные средства. А сотрудники республиканского госпиталя ветеранов войн и участников боевых действий, сейчас находящиеся в режиме повышенной готовности, регулярно получают продукты питания, горячие обеды и даже цветы. И крайне важно, что представители бизнеса даже в нелегкое для них время не остаются в стороне от проблем, сохраняя свое лицо и человечность. Алексей Корчмак, Ксения Лосева, Олег Юшков, телеканал Юрган, Сыктывкар.